Лихтенштейн – крошечное пятнышко на карте Европы, которое часто называют сказкой, застрявшей между Швейцарией и Австрией. Но если Вадуц – это официальное лицо страны, то замок Гютенберг – это ее душа. Он не прячется за высокими заборами княжеской резиденции. Он стоит здесь, на 70-метровой скале, над коммуной Бальцерс, уже почти 1000 лет. И если вы думаете, что это просто очередная каменная крепость, то приготовьтесь. Эти стены видели все. От неолитических культов до фанатичного скульптора, который решил воскресить замок из пепла в одиночку. Что ты там контент делаешь? А? Без очков. Да, Нужно красавец. словить какой-то момент. Да. Холм, на котором стоит Гутенберг, обитаем со времен неолита. Археологи нашли здесь знаменитые бронзовые фигурки Марса и Венеру из Бальцерса. Люди селились здесь не из-за красивого вида, а ради контроля. Это идеальный наблюдательный пункт над долиной Рейна. Ты идеально. Да? Пойдешь на такой? Ты идеально. Ну да, ты видел, посмотри мне. Да. Такой Лихтенштейн. Первое упоминание именно о замке относится к 1296 году. В те времена это было суровое место. Владельцы менялись как перчатки. Бароны Фраунберг, затем Габсбурги. Замок был пограничным форпостом. Представьте, звон стали, костры на стенах, бесконечное ожидание швейцарских набегов. Гютенберг пережил Старую Цюрихскую войну, но время оказалось коварнее врагов. К XVIII веку замок потерял свое военное значение. Габсбурги охладели к нему. В 1798 году случился страшный пожар в Бальцерсе. К середине 19 века Гютенберг превратился в печальный скелет. Крыши провалились, стены поросли мхом. Казалось, история закончена. И тут на сцене появился Эгон Райнбергер, скульптор, художник и мечтатель. В 1905 году он покупает руины. Друзья крутили пальцем у виска, но Эгон видел то, чего не видели другие. Он восстанавливал замок не как сухую историческую копию, а как памятник романтизму. Он добавил башенки, уютные дворики и ту самую атмосферу, которую мы чувствуем сегодня. Рейнбергер вложил в эти камни все свое состояние и жизнь. Именно благодаря его безумству мы сегодня не смотрим на груду щебня, а гуляем по великолепному ансамблю. Но картина Бальцерса была бы неполной без младшего брата замка, который стоит буквально у его ног. Это приходская церковь святого Николая. Юлия, ну что ты? Печать поставила уже, что Да, побывала в паспорте есть. в Лихтенштейне. Ну пойдешь. Интересный факт. Пока Эгон Райнберг в начале 20 века воссоздавал замок, в его рыцарском величии прямо под ним кипела другая стройка. С 1909 года по 1912 возводился этот храм. Если замок это символ обороны и власти, то церковь Святого Николая это символ общины и надежды. Архитектор из Вены Густав фон Нейман выбрал неороманский стиль. И это было гениальное решение. Высокая, стройная колокольня,
со остроконечной крышей идеально рифмуется с главной башней Гутенберга. Издалека они кажутся двумя стражами, охраняющими покой долины. Внутри церкви царит тишина, которую заставляет сбавить шаг. Обратите внимание на свет, проходящий сквозь витражи, и на мозаику над главным входом. Святой Николай, покровитель храма, встречает прихожан так же, как он веками встречал путников на этом оживленном альпийском перекрестке. Когда вы стоите на площади между храмом и скалой, вы оказываетесь в уникальной точке пространства. Поднимите глаза вверх, там суровая мощь средневековья. Оглянитесь вокруг, и вы увидите изящество начала 20 века. Это и есть сердце Лихтенштейна. Здесь не разрушают старое ради нового, а заставляет их звучать в унисон. Давайте зайдем внутрь. Если снаружи церковь кажется строгой и монументальной, то внутри она обволакивает нас мягким светом и удивительной гармонией пропорций. Обратите внимание на высокий алтарь. Это не просто декорация, это настоящий шедевр резьбы. Скульпторы здесь кажутся живыми, и золочение мягко мерцает даже в пасмурный день. Но посмотрите выше, на фрески и росписи. В отличие от многих современных храмов, здесь сохранился дух того самого неонормандского возрождения. Это попытка человека начала 20 века воссоздать чистоту и искренность раннего христианства. Но почему именно Святой Николай? Казалось бы, где Альпы, а где покровитель моряков? Но не забывайте, у подножия этого холма веками ревел Рейн. До того, как его заковали в бетонные дамбы, это была своенравная и опасная река. Святой Николай здесь – это защитник путешественников, купцов и всех тех, кто пересекал границы и горные перевалы. В этих краях он был символом надежного пути. Местные жители рассказывают, что звук колоколов в церкви Святого Николая обладает особой чистотой. Говорят, что когда они звонят одновременно с колоколами соседних швейцарских деревень через реку, остается уникальный акустический резонанс. Перекличка долин. Так вот мы прогулялись по очень маленькой, но богатой, ухоженной стране, которая очень похожа на Швейцарию. Вот кладбище. Между прочим, в Швейцарии, Лихтенштейне нет вот таких кладбищ, как у нас почему-то. А теперь посмотрите на кладбище, примыкающее к храму. В Европе кладбище при церкви – это не место скорби, а сад памяти. Здесь среди безупречно ухоженных цветов и скромных надгробий лежат те, кто строил эти стены, кто пас скот под стенами Гутенберга и кто веками хранил традиции этой маленькой страны. Тут понимаешь, что история Лихтенштейна – это не только князья и замки, это прежде всего люди, которые называли этот узкий клочок земли между горами своим домом. Сегодня Гутенберг принадлежит государству. В отличие от замка Вадуц, здесь вам не покажут на дверь. Ворота открыты для всех. Обязательно загляните в розовый сад. Здесь среди сотен цветов кажется, что время остановилось. А в часовне замка до сих пор проводят церемонию. Летом внутренний двор превращается в сцену. Концерты, театральные постановки. Замок продолжает жить, а не просто позировать для открыток.
Лихтенштейн может быть маленьким, но его история, запечатленная в камне Гутенберга, огромна. Это история о том, что даже самые прочные стены нуждаются в человеческой любви, чтобы не превратиться в пыль. Напишите в комментариях, насколько потрясло это захватывающее место. Спасибо, что прошли этот путь со мной. Но не забудьте поставить лайк, если вам захотелось собрать чемодан прямо сейчас. До встречи в новых путешествиях.